идут туда. Давайте, пожалуйста, не ближе третьего ряда. Вот и все как всегда. Мы начинаем нашу сказку. По речке солнцем залитой на легкой лодке мы скользим. Мерцает полдень золотой дрожащим маревом сквозным, и отраженный глубиной застыл холмов зеленый дым. Речной покой, и тишь, и зной, и ветерка дыхание, и берег в тени вырезной, полны очарования. А рядом спутники со мной, все юные создания. Все вместе просят поскорей рассказывать им сказку. Один смешней, другой страшней, а третий скорчил мне гримаску. Ему дай сказку постранней. Какую выбрать краску? И начинается рассказ, где ждут нас превращения. Не обойдется без прикрас, рассказ наш, без сомнений. Страна чудес встречает нас, страна воображает. Живут там чудо-существа, как водные солдаты. Само собой голова летает там куда-то. И кувыркаются слова, как в цирке акробаты. Мы краски выбрали свои, особенные краски, цвета искусства и любви. Раскрасили мы маски. И что узнать за год смогли, покажем в этой сказке. Быстрей, котик, уходи. Ах, как кружится голова. Почему? Ведь уже почти год не кружилась. Неужели снова она? Снова эта девочка, это Алиса. Это просто какое-то наваждение. Как наступает сентябрь, я встречаю Алису и сразу теряю свои перчатки и свой веер. Послушай, милочка, забери эти перчатки и веер и пойдем уже со мной скорее. Пойдем. Во-первых, я не Милочка, а во-вторых, ну хотя если этого хочет, ну пускай будет Милочка, а во-вторых, ой, вот так не надо так на меня смотреть, не надо так на меня смотреть, знаю я этот хитрый взгляд. Что, хочешь, чтобы я опять, забыв обо всех своих домашних, обо всех своих делах, отправилась с тобой, чтобы оказаться неизвестно где? Не задерживайся, милочка, быстрее, быстрее. А что? Ну, может быть, войти в эту дверь еще раз? Хорошо, последний раз. А вдруг там найдется что-нибудь новое и интересное? Или, может быть, что-нибудь хорошо запрятанное старое. Кролик, ну и куда мы сегодня бежим? Да, откуда я знаю? Может быть, в 30-е царство забегаем? А может быть... Нет, подожди, сначала, может, в 39-е царство сбегаем, а? Ага, мы в прошлый раз с тобой там были. А как мы туда попадем? Ну, в 30-е государство. Так вот же дверь. Дверь в сказку. А как ее открыть? А ты попробуй, милочка. Вот опять меня куда-то он зовет, и опять бегу за ним я следом. Но я знаю, чудо меня снова ждет, и душа от этого поет. Настало время.
сказку открываем. Мы ведь целый год мечтаем попасть сюда и в это время. Мы все головы теряем, и все больше мы желаем в ней остаться навсегда. Эй, Алиса, за мной поскорей, без тебя, боюсь, я не управлюсь. Там мы встретим замечательных детей, и от глаз их станет нам теплей. Настало время, дверь в сказку открываем. Мы ведь целый год мечтаем попасть сюда, и в это время мы просто головы теряем, и все больше мы желаем здесь остаться навсегда. А ты, зритель, просто не сиди, нам всем обязательно похлопай. Ты за сказкою внимательно следи, столько всего будет впереди. Настало время! Двери в сказку открываем! Мы ведь целый год мечтаем попасть сюда! И в это время мы просто головы теряем, И все больше мы желаем там остаться навсегда! Кролик, а где это мы? Мне кажется, это сказочный лес. Подожди! Ну ты же говорил, что мы с тобой отправляемся в 30-е государство? И что? По-твоему, в 30-м государстве не может быть сказочного леса? Нет! В 30-м государстве не может быть сказочного. Я точно знаю, что в 30-м государстве нет сказочного леса, потому что там... Что? Потому Что? что там горы вообще. А вы кто такие? Почему не повторяете за всеми? Зачем тут повторять? Тут же вон только одни деревья, то, по-моему, они спят, у них ветки и не шевелятся. Я тебе говорю... Они не спят. Я их заколдовала и заморозила. Теперь они делают только то, что я хочу. Никакой музыки, песни и танцев. Вот только эта мерзкая фея вдохновения не поддалась моему колдовству и не заморозилась. Но мне удалось сделать самое главное. Отнять у нее вдохновение. И хоть она может двигаться, но она не может учить и придумывать ничего. Вот. Да еще эти гномы спрятались куда-то в свои пещеры. Я слышала, как они сколачивали свои скамейки, чтобы собираться на лесном озере. Ничего, я до них доберусь. А вы что остановились? Продолжайте ритм. Ой, что, Баба Яга? Какая она тебе, Баба Яга? Она похожа на снежную королеву. Правда, здесь нет нигде ни снега. Я не знаю, кто такие эти ваши Баба Яга и Снежная Королева. Но я думаю, что это сказочные колдуньи из вашей страны. Но запомните, я самая могущественная колдунья. Разве ваши, этих, как вы там их назвали, могут заколдовать весь лес и управлять им по своему усмотрению? А мы вообще не знаем, мы же с ними не знакомы. Так близко, как с вами сейчас. А я
я вам скажу, не могут, а я могу. Не можешь, потому что я знаю, как разрушить твои чары. Это ты, Ислам? Ну что ты можешь мне сделать? Ну посмотри на них. Они все молчаливые, неподвижные и послушные. Ну, это пока. А вот стоит здесь появиться актером, музыкантом, художником, танцором, как твой заколдованный мир будет разрушен. Слышишь эту музыку? Она снимет твои заклинания с феей вдохновения. Хорошо. Ты заберешь у меня фею вдохновения. Но как ты сможешь расколдовать весь лес? Диких животных и птиц! Ты заморозила их тело, а мы пробудим и оживим их души. Пусть не сразу все получится, но они проснутся. Видишь, душа леса уже вышла из спячки и теперь будет все время рядом находиться с его обитателями. Душа леса. Да сколько бы она ни была с ними, что они смогут? Они так долго были заморожены, что еще не скоро вернутся к своей обычной жизни. Да, посмотри. Да, пусть не сразу все получится. Пусть они не сразу будут попадать в ритм, но они обязательно проснутся. Простите, вы волшебный добрый лев? А извините, а вы кроликами случайно не интересуетесь? Я в гастрономическом смысле. Это не важно, кем и чем я интересуюсь. Нам нужно освободить наш сказочный лев от злой колдуньи. Посмотрим, как это у вас получится. Посмотрим, посмотрим. А вы идите на большую лесную поляну. Все, кто освобождается от чар колдуньи, собирается именно там. Итак, обитатели сказочного леса, услышьте эту музыку, пробуждайтесь. Бубен в исполнении просто идеально подходит по-моему. Моя девочка, как она увлечена. Кролик! Ау! Да. Кролик! А где это мы, а? Мне кажется, это сказочный лес. Я знаю, что это сказочный лес. Где мы? Ну? Мы заблудились! Ой, маленька, мы заблудились! Что делать? Мы заблудились! Почему ты пошел именно сюда, и мы теперь заблудились? Ну, ведь Ислам сказал идти на лесную полянку. Сказал! Но он не сказал, куда идти, направо или налево. Почему ты пошел направо? Ну, потому что Ислам не мог сказать: кролик, Алиса, а не пойти ли вам налево? Ну и почему не мог? Он что, не человек? Ой, точно. Ну и что же нам теперь делать? Мы заблудились. Мы заблудились. Мы заблудились. Не плачь,
Мне кажется, я вижу лесное озеро. Ой, Кролик, а кто это сидит у лесного озера? А вы кто? Мы гномы говоруны. Говорим и никак не выговоримся. А о чем вы все время говорите? Заруби себе на носу, если что вижу в лесу, то здесь и несу. Вот у мужа Марки сыра корка, А самоса и без пояса. или вот вчера грыз горяча, осерчал играча. А в губы горжетки голубику ест на ветре. Рыло свинья белорыло, тупорыло, полгода рыло без рыла. Вырыло, да подрыло. Ежик ежится у елки, укололся в иголки. Елка-ежица дрожа, укололась в ежа. Ох, а хитрую сороку поймать морока, а 40 сорок, 40 морок. За поселку, проселку в поле пела перепелка, перепел, прилетел перепелку, перепел. А вчера говорит попугай попугаю: я тебя, попугай попугаю. Отвечает ему попугай: попугай, попугай, попугай. Ежели вы не жили возле ежевичника, Но ежели вы жили возле земляничника, то значит земляничное варенье вам привычное. и возле привычное варенье ежевичное. А ежели вы жили возле ежевичника, то значит ежевичное варенье вам привычное. И вовсе не привычное варенье земляничное. Какой-то странный у вас разговор получается. Да уж. Кто хочет разговаривать, тот должен выговаривать. Все правильно и внятно, чтоб было всем понятно. Вот я вас и нашла. Давненько я вас искала. Ой, кто это? Какая она красивая. У тебя ничего не выйдет. Как кобра, и как мне в нашем мире повезло, могу уверенно, нагло и бодро всегда везде свое я сеять зло. Ах, сердце женское, не камень его восторг не задушит, как сладко нежными руками кого-то взять и задушить. Ла-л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 а. Так сладко нежными руками кого-то взять и задушить. Как сладко нежными руками кого-то взять и задушить. Бегите скорее отсюда, а то она и вас заколдует. Бегом на лесную поляну! Лев Ислам сказал, что все там собираются! Зритель, ответь. И мои ты сомнения, если сможешь, развей. Выйдут из спячки цветы и деревья? Да. Затянет ли трель соловей? Зима ж не бывает вечной, хоть кажется, что навсегда. Ну вот, треснул лед над речкой, и заструилась вода все сильнее и сильнее. Река подо льдом бурлит, а сказочный лес вместе с феей закружится в танце любви. Видно, свыше нам танцы не спосланы. Самим Богом так решено, нам талант танцевать дарован всем несчастьям и бедам назло. Фантазируем, сердце радуем, в танце кружимся, все как один. От земли в небеса поднимаемся, над землей словно птицы парим. Потому и танцуя забвенно, обо всем позабыть мы смогли, если танец и дерзкий, и смелый, он расскажет нам всем о любви. Ислам! За нами идет колдунья! Что нам делать? Что нам делать? Спокойно, пока ее можно не бояться. Лес начал просыпаться. Он ожил. Теперь будет очень сложно его заморозить. А почему проснулся сказочный лес? Нет, ну это же очень сложно просыпаться по утрам. Я никогда не могу проснуться сама. Меня будет мама или будильник.
или моя кошка Дина. А кто разбудил сказочный лес? Да, что за неведомая сила? А посмотрите вокруг. Деревья распрямили свои ветки, цветы подняли свои бутоны, запели птицы, забегали животные, лесные гномы вылезли из своих пещер, эльфы проснулись от зимней спячки. Это она, эта сила всех пробудила и кружит теперь в волшебном танце. Конечно, еще сможет. Зло не так просто победить. Но чтобы вам было легче справиться с ее чарами, я дам тебе, Алиса, волшебные капли. И знай, что эта бутылочка непростая. Она может постоянно пополняться. Но используй их только в самый сложный момент. Не распыляй по пустякам. Так значит, я сейчас всем помогу, да?
нет, пока ваши лесные друзья могут помочь себе сами, не используйте капли. Это только кажется, что бутылочка полная и никогда не закончится. Ну ты же говорил, что бутылочка может пополняться. Да, но она никогда не пополняется сама по себе. Ну от чего она пополняется? Только от искреннего соучастия всех вокруг. Беслан, но ведь ты так и не сказала, что за сила всех пробудила. А, да, что это за волшебство? Это волшебство всегда находится вокруг нас. Это волшебство живет внутри каждого из нас. Его нужно просто увидеть, найти в себе и дать им выйти наружу. А как его найти в себе? Ведь чтобы что-то найти, надо пойти это что-то искать. А как искать в себе, если... Как в себя залезть, если ты сам и есть ты? Не путай, не перебивай нас, милочка. Его нужно просто услышать и почувствовать. Ветер чуть слышно поет, липа вздыхает у сада, чуткая музыка всюду живет. В шелесте трав, в шуме дубрав. Это почувствовать надо. Звонко струится ручей, падает гром с небосвода. Этой мелодией вечной своей мир наполняет природа? Тихие слезы свои ива роняет у брода, трелью приветствует ночь соловьи, песней ветвей, шумом дождей мир наполняет природа. Птицы встречают рассвет, ласточка солнышку рада. Чуткая музыка всюду живет, только прислушаться надо. Фея вдохновения, душа леса, все обитатели, идите все скорее сюда. Наши друзья Алиса и Кролик никогда не слышали настоящую музыку природы. Давайте им покажем. Я, кажется, поняла, что это за волшебство. Надо просто во всем, в том числе и в себе, найти доброту. Да нет же, во всем надо найти творчество. Нет, доброту. Да не спорьте, вы оба правы. Это и доброта, и творчество, и самое главное – любовь. А вот и я! Наверное, уже и не ждали, а я пришла праздник для вас устроить. Какой праздник! Это будет сказочный лесной день, и славно. А мы могли бы вместе его праздновать каждый год. Мы будем веселиться на самой светлой полянке. А я в этот день сниму свои чары со всех обитателей леса. Не будет у нас с тобой праздника. Твои чары и так больше не действуют. Да, потому что мы знаем силу, которая сильнее тебя. Вот. Да мы вообще тебя не боимся.
Алиса колдунья, Да. мы можем танцевать и веселиться и без тебя. Да! Посмотрим, как это у вас получится. Обитатели леса, все скорее сюда! Колдунью можно больше не бояться, потому что у меня есть волшебные капли. Я вам всем их дам, и они нас защитят. Алиса, но ведь бутылочка... И что бутылочка опустеет? Я верю, что она запомнится вновь. Ислам, ну посмотри, сколько вокруг нас искреннего соучастия. Алиса, а нам пора возвращаться. А почему ты грустишь? Я? Нет, что ты, кролик, я не грущу. Ну, я-то вижу, что ты грустишь. Я просто больше не смогу путешествовать с тобой. Почему? Не смогу и все. И все не бывает. Бывает не смогу и ничего. А все это когда совсем все. Нет, все это не совсем все. Это почти все или почти ничего. Или... Да не могу я тебе объяснить. Ну не можешь объяснять, не объясняя, просто покажи. Алиса права. Наступает момент, когда мы все навсегда уходим из нашего сказочного леса. А кто же в нем остается? Его обитатели и новые герои. Какие герои? Те, которых автор опять выдумает и отправит в этот удивительный мир. А мы? Что же теперь будет с нами? Мы будем жить, вспоминать наши сказки и оберегать кто как может наш сказочный лес от злой колдуньи. А она что, еще вернется? Она наверняка постарается еще вернуться. Но это уже будет совсем другая сказка. Вот сказка близится к концу, и солнце движется к закату. День скользнул по лицу, бесшумная крыла. И бликов солнечных прицудами ветряные перекаты. Мои актеры и актрисы, запомните вы этот день, как театральная кулиса, с годами он уходит в тень, но он всегда нам будет близок, зовя нас в сказочную сень.
Спасибо вам, дорогие друзья, но это еще не финал. Я хочу, чтобы каждый из вас поприветствовал наших юных актеров, которые весь этот вечер для вас работали. Во-первых, еще раз огромное вам спасибо, потому что для нас это был, для наших детей, такой труд, такая ответственность. Они так волновались, и я надеюсь, что у них получилось. Спасибо вам большое.